Есть такой проект, Киев Смарт-Сити называется, и у них есть неплохие вещи, которые мы будем внедрять у себя в Днепропетровской области. Сейчас на сайте облгосадминистрации подключена первая такая вещь. Если вы зайдете в правую колонку, там есть актуальные проекты, открытый бюджет, так называемый. Вы туда клацаете мышкой и бюджеты всех уровней, включая вот до самого нижнего бюджета каждого отдельного района в наглядном интерактивном виде, в виде инфографики, в виде диаграмм, бюджет доходов, бюджет расходов за весь 2015 год там есть. С Сбивкой по месяцам и по дням. В течение февраля мы хотим подключить туда бюджеты всех уровней 2016 года. Кроме того, наша задача сделать так, чтобы по каждой потраченной сумме, ну, единоразовой, да, которую кому-то заплатили, было видно, в рамках какого договора эта оплата прошла, когда состоялись торги по этому договору, что закупается, у кого и кем. То есть мы хотим, чтобы каждый житель области в рамках той концепции, которая есть у руководителя области Валентина Резниченко, прозрачности видел каждую потраченную копейку бюджета всех уровней. Причем я хочу отметить, это касается не только областного бюджета, это касается всех бюджетов.